вы встречаетесь с человеком, и до того, как он начал что-то говорить или начал что-то делать, вы уже можете по внешним признакам определить многое-многое. Мы должны понимать, что лицо не является всегда чем-то застывшим. На нем всегда есть определенные движения, и мы эти движения должны с вами читать. Начнем с положения головы. Полностью поднятая голова говорит об уверенности в себе и открытости к окружающему миру. А вот подчеркнуто поднятая голова говорит об отсутствии близости, самопревознесении над другими и высокомерии. Поднимаем голову еще выше. Запрокидывание головы назад говорит о большом желании деятельности и вызов. А вот расслабленно свисающая вниз голова говорит о неготовности к напряжениям и, возможно, даже к обезволиванию.